Здравствуйте! Сегодня я хочу поделиться своим рецептом, как в домашних условиях быстро избавиться от кашля. Для этого нам нужны всего два ингредиента. Это 1 луковица и 2 столовые ложки сахарного песка. Также мне нужна емкость любая, в данном случае у меня баночка. Лук надо разрезать на маленькие кусочки и отправить в баночку. Маленькие кусочки лука все отправляем в баночку. Вот так кладем. Так. Можно даже немножко вот так поплотнее, чтобы лежало все это. Вот, видно, да? Все, у меня 1 луковица почти полностью уже зашла. Сверху мы кладем 2 столовые ложки сахара. 2 столовые ложки. Прямо можно поднажать чуть-чуть. Вот так. Вот. И закрываем. Вот так вот закрываем. Вот такой способ приготовленный мы отправляем на ночь в холодильник. Полученный сироп принимайте в течение дня по 3-4 чайные ложечки.